Всем рекомендую отличный проект под названием Redex. Хочешь заработать реальные деньги? Тогда инвестируй в биткоины и получай прибыль каждый день. Если тебя заинтересовало, переходи по ссылке в описании. Всем привет! Вы находитесь на канале Заработай в интернете, и в этом видео я для вас подготовил аж 20 сайтов, где вы сможете заработать без каких-либо вложений. В предыдущем видео вы э, очень много комментариев оставили, что хотите увидеть данный ролик, и как раз-таки для вас я его и подготовил. В этом видео я постараюсь очень кратенько показать все 20 сайтов и кратенько рассказать, как на них зарабатывать. Огромных, конечно, заработков вам ждать не, не придется, но э, каждый сайт я рекомендую протестить и проверить, на каком сайте э, стоит зарабатывать. Ну что ж, начнем. Даже не знаю, с какого сайта начать. Итак, давайте сейчас ткну на сайт JobBing. Об этом сайте я ничего не рассказывал, поэтому начну с него. Итак, здесь вы зарабатываете, выполняя задания. Задания очень разные, как вы видите, тип заданий тоже. Социальные сети, отзывы, голосования, очень много в общем. Так что рекомендую попробовать на этом сайте. Ссылки все вы найдете в описании под видео, так что идем дальше. Следующий сайт это проект Автоденьги. Здесь вы устанавливаете на свой браузер определенное приложение и когда вы ходите по сайтам, вам будет э, высвечиваться реклама, и за просмотр данной рекламы вы будете получать деньги. Так что тоже ссылку на данный сайт будет в описании. Автоденьги. Идем дальше. Paid me". Здесь примерно так же, как и на автоденьги, вы устанавливаете э, на браузер свое расширение и в данном расширении вам будет транслироваться реклама и за рекламу вы будете получать деньги за просмотр так что тоже Рекомендую. Итак, идем дальше. букс Здесь вы зарабатывать сможете, выполняя задания, просматривая YouTube ролики, просматривая различные объявления. В общем, тоже здесь вы сможете заработать без вложений. Ссылку в описании ищите. Идем дальше. Matrix. Здесь вы тоже зарабатывать сможете на просмотре рекламы через свой браузер, устанавливаете расширение и просматриваете рекламу и получаете за это деньги. Идем дальше. Traffic Store. Здесь вы сможете зарабатывать на различных выполнениях. Например, подписки, лайки, просмотр видео, голосование, размещение ссылок и многое другое. Все это вы найдете в Traffic Store. Так что тоже рекомендую. Идем дальше. Следующий проект – платный опрос. Здесь вы будете зарабатывать на том, что проходить опросы. За каждый опрос вам будет начисляться в среднем 30 рублей, как вы видите. То есть вы просто заполняете опрос, он будет в виде анкеты, и за это вы будете получать деньги. Так что тоже рекомендую. Идем дальше. Jump Plant. Здесь вы должны установить, собственно, опять же, расширение, чтобы просматривать рекламу и на этом зарабатывать. Идем дальше. Проект социальный шанс. Здесь вы сможете заработать немного на своей удаче. То есть, здесь, как в лотерее, вы нажимаете на кнопочку автоматически, у вас подбираются цифры. И если у вас совпадают цифры, то вы получаете вознаграждение. Так что, так сказать, рулетка без вложений, где вы сможете получить денежку реальную. Ссылку в описании ищите. Идем дальше. Social tools. Здесь вы тоже будете зарабатывать выполняя задания через социальные сети. Идем дальше. Следующий проект Black. Здесь вы также зарабатываете на социальных сетях, выполняя простенькие задания. Идем дальше. VK Storm. Здесь также вы зарабатываете на социальных сетях. За каждое выполнение вам будут начисляться поинты, а данные поинты вы уже обмениваете на реальные деньги. Кстати, забыл я сказать, что все проекты я проверил лично, все проекты 100% выплачивают деньги, так что э, не бойтесь, все честно. Идем дальше с проект смог здесь вы также будете получать деньги за лайки, подписки и добавление друзья. Идем дальше, рукапча, здесь вы будете зарабатывать на том, чтобы проходить капчу, нажимаете старт. И вам будет высвечиваться картиночка, которую вы должны сюда вбить и отправить. За это вы будете получать деньги. Вот, смотрите, 59170, нажимаете «Отправить», и за каждую капчу вам будут немножко начисляться деньги. Идем дальше. ВК-серфинг. Здесь вы также сможете заработать на социальных сетях, выполняя простенькие задания. Ссылка в описании. Идем дальше. В «Лайк». То же самое, зарабатывайте на социальных сетях, на вступлении, на лайках, на подписках и так далее. Следующий проект – VM-зона. Вы сможете зарабатывать на просмотре сайтов, выполняя также простые задания, кликовые, регистрации и многое другое. Оплата в долларах, так что тоже рекомендую. Идем дальше. Следующий проект ⁇ Fast Promotion. Здесь вы зарабатываете на серфинге, на письмах, на прохождении тестов и выполнении заданий. Отличный проект, рекомендую. Идем дальше. SEO Fast. Здесь вы также зарабатываете на серфинге, на чтении писем и заданиях. Автоматические выплаты всегда платят, всем рекомендую. Ну что ж. Вот и 20 сайтов, о которых я кратенько вам рассказал. Думаю, что у вас проблем с заработком не должно возникнуть. Все ссылки в описании. Я буду рад, если вы поставите лайк, так как мне пришлось довольно много потратить время, чтобы собрать эти все сайты воедино. Ну что ж, на этом у меня все. Не забывайте подписываться, ставьте лайки. Всем удачи и огромных вам заработков!